trapped in the concept. Falsely accused was used and misled, bitch. I'm hoping you fucking rest in peace. Всем привет, пацаны, здорово, всем извините, что давно не было видео, не было повода что-то снять. Сейчас у меня сзади стоит корпус мой старенький на продажу, корпус Zalman Z11, в народе еще называют его как Дарт Вейдер, это со Звездных войн. Ну, сегодня у нас видео не об этом. Прикупил я себе, ребята, вот такие кулера в системник. Хочу поменять у себя кулера на компьютерном охлаждении, плюс поставить кулер еще на заднюю крышку. Почему? Потому что у меня температура доходит в стресс-тестах, ребят, до целых 95 градусов. Это на Intel 7 Kaby Lake с приставочкой K 7700. Но это как бы не дело, правильно? Если запускать уже стримы, должна температурка держаться в пределах нормы. А предел нормы, насколько я знаю, у нас 60-70, ну максимум это 85-90 градусов. Ну не 95 на стресс-тесте, буквально через 5 минут работы компьютера. Значит, решила себе прикупить такие кулера, ребята. Значит, купила себе кулер 120 Deepcool на 1300 оборотов. С подсветочкой, с RGB, красная подсветочка, ребята. Будет он ставиться у меня на заднюю крышку моего Deepcool корпуса Matrix 70. И купил я себе на охлаждение процессора на башню PC кулер, ребята, 120 тоже миллиметров. Он разгоняется, у него скорость от 1300 до 2000 оборотов. Вот такой вот с подсветочкой. Но как бы вот этот вот Deepcool кулер, да, он светится чисто красным. Но это на заднюю крышку, я думаю, пойдет. А вот этот PC кулер, ребят, он уже меняет цвет. То есть в зависимости от вашей RGB подсветки. Ну, какая у вас материнка, такой цвет вы можете выбирать в Asus Aura. А почему я решил его поменять на процессоре этот кулер? Раньше у меня стоял, ребята, вот такой вот кулер на моем охлаждении. У меня Zalman X10 Performa. Дело в том, что моему охлаждению уже около 6 лет, ребят. И поэтому этот кулер уже немного начал у меня гудеть. Я его смазывал уже и машинным маслом, ребят, и силиконовой смазкой, как бы ничего не помогает. И оборота у него всего лишь на максимум 1300. Поэтому я решил взять вот такой вот зверя, PC кулер с RGB, конечно же, у меня аж прозрачный корпус. Как бы мне надо, чтобы все было красиво, как у стримеров, правильно? И плюс подсветка, плюс 10 FPS в любых играх. Так что поставим, ребята, протестим, посмотрим температурки в стресс-тесте. Но как бы я не стал сейчас снимать свои мониторы и показывать вам температуру. Но поверьте мне на слово, ребят, температура у меня была 95 градусов. Это буквально через 5 минут работы стресс-теста. Так что погнали сейчас устанавливать вот эти замечательные кулера. Вот этот на заднюю крышку 120 Deepcool. И вот этот на охлаждение стандартный я снял. Буду теперь это ставить на охлаждение Zalman X10 Performa. Именно на эту башню. А потом уже я засниму и покажу вам температурки, как что работает, как что светится и как все по красоте. Так что, ребята, погнали. Так как у меня, ребята, очень большая рука, видали, и она не влазит в системник, я не могу подключить этот кулер именно к материнской плате. Мне приходится пользоваться вот этой вот штукой, вот такой вот пинцетик у меня. Сейчас будем подключать к материнке, включать и мерять температуру.
Погнали. Так, ну что, ребята, короче, все я установил. Первое включение. Ну, с Богом, погнали. Надеюсь, сейчас все засветится по красоте. Поехали. Оп. Перезагрузочка, наверное. Да. Да, детка. Да, детка. Все четко. Как вы видите, два красных кулера на процессоре и на заднем выдуве. Ну и моя, конечно же, ребята, 3070 MSI Gaming X. Опа-па. Опа-па. 99. В чем дело? Ты меня так не пугай. Ошибка 99 выбила на материнке. Ждем. Ждем. Ждем, ребята. Так, что, компьютер включился, все нормально. А теперь проведем тесты. Оп. И что вы думаете, ребята, как только я начал стресс-тест проводить на моем фотоаппарате, он же камера, сели аккумуляторы. Но поверьте мне на слово, ребята, температура не поднялась больше 85 градусов, а для процессоров Intel 7700K это как бы нормально. Они до сотки могут топить, ребят, но у меня температура выше 80-85 градусов не поднялась. Так что, если что, рекомендую, чисто проверено храпом, вот такие вот замечательные кулеры. Он же, блин, фокусируйся, Deepcool на 120 оборотов RF и PC кулер, ребята, PC кулер Halo. И все с подсветочками, все по красоте, вообще все светится в корпусе. Все это вместе мне обошлось, эти два кулера мне обошлись, ребята, 1150 рублей. Плюс гарантию на них дали 3 месяца, но это гарантия чисто ДНРовская, потому что у нас как бы, ну, максималку дают год на 3070 MC Gaming, видюху за 66 тысяч мне дали гарантию всего лишь год. Хотя от производителя заявлена гарантия около 3 лет. Ну ладно, у нас сегодня видео не об этом, ребят, как бы. Сегодня видео у нас о Карсенах, они же кулеры. Я доволен, ребят. И плюс у меня еще стало посветлее в моем замечательном корпусе. Теперь я, наверное, больше смотрю на корпус, чем на монитор. Все, ребят, ждите новых видео. Еще в планах купить монитор себе, SSD-ху. Взять себе Razer под видеокарту, чтобы ее ставить не так, а ставить вот так вот. И тогда уже буду устанавливать Razer, сниму новое видео. Ладно, ребят, всем удачи, всем мешок денег, всем классных ПК, чтобы у вас все работало, не ломалось, и температура не превышала 70 градусов. Все, ребята, всем пока-пока.